птица ко мне долбится в окно уже целый месяц. Я не знаю, что это за примета и что ей нужно от этого от моего окна. Подскажите, пожалуйста, что нужно сделать, чтобы она перестала долбиться ко мне в окно? Может, это какая плохая примета, я не знаю. Вот так она делает каждое утро, когда расцветет. Это просто уже ужас какой-то. Жутко становится от этого. Посмотрите, вот сейчас она опять кинется на окно. И так каждый день.